Привет, мои дорогие котики! Я вас рада видеть! Сегодня мы снимаем видео про личный дневник. Итак, начнем. Как видите, у нее серая очень красивая обложка. Картинка есть. Квадратик. Внутри квадратика очень много чисел 2016. И марка Gitchi Batteries. Идет хранитель мой. Его зовут Кеша, его 4 года, родился в 2011 году. Это страничка вход личный дневник как всегда, во всех дневниках пишется стих. «Хозяйка я, тетрадь моя, прошу не трогать без меня. Я прошу вас об одном не писать карандашом. Карандаш стирается и память забывается». Сверху начало, конец написать, свое имя, фамилию, какой номер ЛД и подпись. Знак «Стоп», много сердечек. Как 2016 это год обезьяны, так я и нарисовала обезьяну в моем э, ЛД. Дальше просто анкета, а потом уже идет э, мой личный дневник. Первая страничка о друзьях. Друзья – это гораздо дороже, чем твой новый iPhone 6 Plus или какая-нибудь хрень из магазина. Много мы прошли благодаря друзьям. Пусть были на них обиды, но все же хороших друзей мало. Держи рядом с собой тех друзей, которые у тебя есть, и никогда не отпускай дружбу из рук своих. Ведь ты не знаешь, каково это быть одному и никому не нужным в трудную минуту. Если вам нравится эта запись, Пишите в комментарии, нравится вам эта запись или нет. Тут нарисованы две девочки, которые вместе. Это типа она мечтает одна-одна, никому не нужно ее. Она бросила, потому что она ее подвела. Ну, короче, такая вот. Дальше идет у меня страничка о зиме. Как видите, мой хранитель уже тут. Он думает: что привет, я Кеша. Вот. И страничка о зиме. Это девочка в зимнем наряде. И написано на зима плюсы и минусы. Плюсы. Коньки, теплые варежки, горки, снеговик, лыжи, не жарко, снежинки, праздники, елка, Дед Мороз и Николай. В кавычках. Минусы. Шансы остаться в шубе в тапочках. Хм, сейчас кризис. Нет. Как видите, очень прикольная страничка. Страничка о сне и о утре. Тот момент, когда утром и хочется э, жить под одеялом, и носом подушку это правда конечно утро это убожество терзание разочарование огорчение потому что утро очень не хочется вставать в школу и всякое такое а сон это самое офигенное наслаждение ты спишь ничего не делаешь тут тоже у меня ангел мой хранитель появился и написал ты кто также тут мои записи я заполняю вообще все эти странички один одну страничку или две странички в день, так чтобы мне хватило его на год. Дальше вот такая запись, а потом идет э, просто страничка. Идет девочка такая с котиком и написано «В голове тараканы, в животе бабочки, а на душе кошки». Тут идет моя маленькая страничка. Вот стих. Вот цветочек, вот звезда, тут глаза, а тут слеза. Вот я добрый, вот я злой, тут я пьяный, тут бухой. Это палец, вот второй, этот мальчик, он больной. Вот я сплю, а вот туплю, но тебя, мой друг, люблю. Это очень мило. Идет два молока. Один, одно молоко грустное, а другое веселое, потому что он говорит, смотри, я единорог. Я люблю петь, и неважно, мальчик, хорошо у тебя получается или нет. Итак, если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Я вас очень люблю. Пока!